Друзья, всем привет! Решил сделать небольшой станочек для мастерской, так сказать, приобретение в мастерскую своими руками. Кому интересно, продолжаем смотреть. Ну а я уже начинаю с изготовления самодельного станочка.
Всем, кому видео было интересным, ставим лайк, обязательно подписываемся на мой канал, пишем комментарии и, естественно, не забываем смотреть мои следующие видео. Всем пока!